Так, ребят, я все-таки в поиске вот этих ударов. Что, срываем болты. Что не вылезает? Что-то не вылезает. Какая-то ненадежная резинка это, если честно. Так, скидываем колесо. Что надо было чуть-чуть пошевелить, конечно. Стабилизаторы еще живые. Ух ты, нифига она выкрутилась. Жестко, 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 брат. Молоточек новый, нульцевый. Даже муха не сидела, ёпта. По идее, он, интересно, он должен так падать? Значит, тут тяга все равно не держит, да? Перешел на второе колесо, посмотрим, какая здесь рулевая тяга. Не знаю, так проверяет или нет, не хочу я пыльник снимать. Ух ты. Так, эти я уже сорвал. Ага. Что-то как-то наклонился. Что-то как-то наклонился. Проверю здесь наконечник и рулевую тягу. Так вот. Колесико подниз для безопасности. Так. Ну, здесь такая же история. Не знаю, может быть, и они постукивают. Ну, для успокоения души я, конечно, заменю. Но опять же таки, вот это вот, ну, все равно навес. Может открутить, посмотреть.